Привет, друзья! С вами снова LIVEenglishCoach, и в этом уроке мы поговорим с вами о времени Past Perfect Continuous, о предпрошедшем продолженном времени. И начнем мы с вами со следующего примера. Yesterday morning I got up and I looked out of the window. The sun was shining, but the ground was very wet. It had been raining. Мы с вами видим, что Past Perfect Continuous стоит у нас в самом конце этой ситуации. Почему? Потому что уже не идет дождь. Перед нами картина. Я встал, я выглянул из окна, солнце сияло, земля была мокрая, но дождь уже не шел, а шел он до этого. Это единственное действие в данной ситуации, которое было длительным и которое закончилось до того момента, как начались все другие действия, выраженные другими глаголами в данной ситуации. The sun was shining, but the ground was very wet. It had been raining. Здесь на схеме нам с вами видно, что одно действие в прошедшем времени длительное завершилось и явно предшествовало другим длительным действиям в прошедшем времени. Действия, которые наиболее близки к настоящему моменту, это the sun was shining, да, и the ground was very wet. Но абсолютно точно, что до этого момента, как засветило солнце, дождь лить перестал. Но мы также из контекста понимаем, что лил он достаточно долгое время, да, то есть это был все равно процесс, а не просто так, пролил за секунду и перестал. Поэтому past perfect continuous для обозначения действия, которое было длительным, но уже завершилось до другого определенного момента в прошлом, выраженным другими глаголами. Другой пример с аналогичным случаем употребления. I was very tired when I got back home. I had been working hard all day. Здесь точка отсчета из прошлого у нас с вами начинается с того момента, как я добралась до дома, да, и я чувствовала себя усталой. У нас ситуация в past simple, оба глагола I was tired and I got back home. Но до этого я проработала усердно весь день. Налицо четкое предшествование, да, предшествующее действие, которое было намного раньше в прошлом и которое было длительное. Past perfect continuous. Had been working. When I came home, the house was in a mess. I knew at once that the cats had been fighting. Борьба между котами развернулась до того момента, как я пришел. Это было длительное действие, и оно абсолютно точно завершилось до того момента, как я пришел. А два остальных действия, возвращение домой и нахождение дома в состоянии бардака, они параллельны друг другу. Да? I came back home and I saw that the house was in a mess. But the cats had been fighting before. We had been working on the presentation for 2 hours when suddenly the lights went off. Несмотря на то, что на первый взгляд нам может показаться, что действия проистекали друг за другом, да, очень быстро мы работали, потом отключили свет. С одной точки зрения это так, но с другой стороны наше действие работы абсолютно точно завершилось, закончилось, потому что оно было прервано тем фактом, что выключили свет. Да, и это действие не только предшествовало, поскольку оно завершилось, но оно еще было длительным. Поэтому в первом случае past perfect continuous. We had been working when the lights went off. А теперь давайте рассмотрим с вами два времени present perfect continuous и past perfect continuous в сравнении для наглядности. Оба этих времени обозначают один и тот же процесс, только разница лишь в том, из какого аспекта мы на этот процесс смотрим. Смотрим мы на него из настоящего или смотрим мы на него из ситуации прошедшего времени, из контекста прошедшего времени. Present Perfect Continuous мы смотрим на ситуацию из настоящего. Некое действие, которое было длительным и завершилось к моменту на сейчас. Past Perfect Continuous – некое длительное действие, которое завершилось на момент совершения другого действия в прошедшем времени.
Давайте рассмотрим на следующем примере. I hope the bus will come soon. I have been waiting for 20 minutes already. Я все еще жду, а автобуса все еще нет. И для того, чтобы в английском языке передать вот это длительное действие, которое начало происходить в какой-то момент в прошлом, но до сих пор на настоящий момент не завершилось, используется время present perfect continuous. Обычный present continuous нам не даст такого же эффекта, потому что здесь у нас не просто подчеркивается мое состояние ожидания в данную секунду, а подчеркивается, что мы прождали уже в течение 20 минут. И вот это уже в течение 20 минут передается только с помощью present perfect continuous. At last the bus came. I had been waiting for 20 minutes. Здесь у нас ситуация аналогичная предыдущей, только с той лишь разницей, что смотрим мы на нее из контекста уже прошедшего времени. Автобус пришел, а ждал я его до того, в течение 20 минут. И эти 20 минут закончились ровно в тот момент, когда автобус пришел. То есть технически и грамматически и фактически действие ожидания завершено. Поэтому past perfect continuous у нас предшествует другому действию в прошлом. The bus came. He is out of breath. He has been running. Он запыхался, потому что бежал. Он уже не бежит. У нас было длительное действие, выраженное present perfect continuous, которое только что завершилось и имеет свой результат в настоящем. А результат заключается в том, что он запыхался. Но это действие уже завершено, поэтому present perfect continuous. He was out of breath, he had been running. Он запыхался в прошлом, да, когда-то, некий момент, некая точка в прошлом, потому что он бежал. Ситуация аналогична предыдущей, но смотрим мы на нее уже из контекста прошедшего времени, а не из настоящего. Поэтому у нас есть уже одно действие he was out of breath, вернее даже состояние в прошлом, и этому состоянию предшествовало длительное действие бега, да, he had been running, поэтому past perfect continuous. We were good friends, we had known each other for years. Делая выбор между past perfect simple и past perfect continuous, нам нужно всегда помнить, что есть ряд глаголов, которые не употребляются в continuous, либо употребляются, но в зависимости от того, в каком они находятся значении. Глагол know в continuous не употребляется никогда, ни в какой его форме, да, ни в present, ни в past, ни в perfect. Поэтому единственный возможный здесь вариант — это had known, несмотря на то, что, конечно, действие знакомства, действие знания, да, если так можно выразиться друг друга, оно длительное, да, тем более из контекста понятно, что for years — это длительный процесс, но глагол know никогда не употребляется в continuous, поэтому единственный вариант — это past perfect. I was surprised when Lisa cut her hair. She had had long hair since I first met her. Здесь у нас ситуация аналогична предыдущей с глаголом know, и похожа не тем, что глагол have в данном контексте тоже не может употребляться в форме continuous, поэтому единственная возможная форма had, past perfect. Глагол have в своем основном значении иметь что-то, обладать чем-то, никогда не употребляется в форме continuous ни в present, ни в past, ни в perfect. Возможно, форма употребления в continuous, если глагол have теряет свое основное значение, например, have breakfast, have dinner, have a lesson. Здесь уже не иметь душ, да, принимать душ, не иметь завтрак, а завтракать. Глагол have теряет свое основное первостепенное значение, да, в сочетании вот таких словосочетаний мы, конечно, можем поставить его в аспект continuous, но в основном значении своем, да, иметь, обладать чем-то еще разок не можем, поэтому, как и в предыдущем случае, have, had — это абсолютно здесь нормальная форма past perfect. Не забываем, что здесь два глагола had. Один глагол had принадлежит времени, как маркер времени past perfect, а второй глагол had — это третья форма смыслового глагола have.
Друзья, и на этом мы с вами закончим. Благодарю вас за внимание. С вами была Live English Coach. До скорых встреч. Пока.